Всем привет, ребята, и вы на моем канале. Я тоже, как и все другие блогеры, сделала магазинчик в Токабока. Вы мне пишите цену и какого цвета, и, конечно же, напишите какого цвета, сколько цен. И, конечно же, добавок у меня бесплатные вещи, поэтому я всех жду. Пишите, вот такой вот у меня магазинчик. Да, вот, например, вы говорите, мне розовую коробочку. Я беру розовую коробочку и туда складываю. Если хотите что-то из канцелярии, пишите канцелярия. Если нет, то я просто сама поставлю то, что найдется. Сумму, например, 1000 рублей, и на это я и собираю. Всем пока, и всех жду в комментариях. Я всех увижу и, конечно же, отмечу. Вот, подарок у меня есть много. Распаковываю и даю почту.